504, 505 номер закрывался. И, собственно, такой был two-bedroom suite. О, какой видочек, да? Да, здесь еще мадам железная у нас закрытая туманом. Обычно еще ее видно. Я ее даже не вижу чертаний. Боже, боже, что с Парижем? В смысле, что? Вчера такая погода была. Вчера, да, отлично было. Почти 20-ка. Сюит Париж называется. 131 метр квадратный. Вот это самый дорогой, да? Нет. А. Нет, нет, нет. 504. Он относится к signature свитам, но он не считается самым дорогим. То есть мы его можем иногда и по 5, и по 6 продавать. Этот сьют. Официально он стоит дорого. Но здесь вот именно как раз-таки корпоративные клиенты а-ля PSG любят останавливаться. Поэтому некоторые ездят со своими наргиле, шиша и потом выветриваем. Так, это у нас шанс-лезе, да? Да, это Елисейские поля, с той стороны у нас идет вид на башню на самом деле, но сейчас посмотрим, если вот такая туча красивая идет. Так вот, я же пришла специально включила, кто-то потом прошел и выключил. Ну, в этом сюте, если что, также для 4 можно поселить, если желание имеет. Такой ар-деко этот номер. Угу. Какой вот Фукет практически был. А, раньше был? Да, да, да. Ну, Так. они сменили мебель. Здесь, конечно, он был более заполнен по памяти. Такой, как принц де Гальс, да, короче? Есть немножко. Вот именно в этом номере есть немножко. Но ванная другая, не мозаика. И вот с террасы должна была видна быть Эйфелева башня. Но сегодня у нас такой туман. Я живу около Дефанса. Дефанса не видно было с утра. Красивый сьют. Он из всех signature suite, он получается самый подешевле всех. Так, и вот терраса, да? Да, у него терраса. И вот очертания видны.
Жак Гарсия очень любит вот эти все стеллажи, книжки, буклеты, брошюры. И можно сказать, из всех сигничал он чаще всего именно этот цвет. Он вот практически пустым не стоит. У нас вот буквально в эти выходные съехали гости и заезжают.